Крым, Донбасс, священные края. Куда вернулись, где теперь мы дома? Россия-матушка, земля родная. Сердца наполнены восторгом и истомой. С боем и с честью мы свое вернули, отстояли с гордостью свои права. Многие жизни за нее сложили, но наше знамя вновь над ними высоко. Россия-матушка, могучая держава, собрала под свой покров родные земли. Теперь мы вместе, едины и сильны, вернулись, наконец, к родному очагу. Крым, Донбасс, теперь навек с Россией. Едины, сильны, и не сломить нас. Слава отчизне, слава русскому миру. Мы вернулись домой, и это наш час.